десанту над Чорним морем, так званий Євпаторійський десант в 1942 році морської піхоти. Тих жолнежів було там, направді, маринажів було там около 300-400 осіб, і фактично там десант весь згинув, аж задача була виконана чорної бушлати. Якщо хто із панства не віде, це то є бушлати, то є мундир маринажа, просто чорний, в чорному кольорі. За нашей спиною остались падения, закаты. Но хоть бы ничтожный, но хоть бы невидимый взлет. Мне хочется верить, что черные наши бушлаты дадут мне возможность сегодня увидеть восход. Сегодня на людях сказали: умрите геройским. Попробуем, ладно, увидим, какой оборот. Я только подумал, чужие куря папиросским. Здесь кто как умеет, мне важно увидеть восход. Особая рота, особый почет для сапера. Не прыгайте с финкой на спину мою из ветвей. Напрасно стараться я и с перерезанным горлом. Сегодня увижу восход до развязки своей. Прошли по тылам мы, держась, чтоб не резать их сонных. И вдруг я заметил, когда прокусили проход, еще не смышленый зеленый, но чуткий подсолнух уже повернулся верхушкой своей на восток. За нашей спиною 6:30 остались, я знаю, не только паденья, закаты, но взлет и восход. Два провода голых зубами скрипя зачищаю. Восхода не видел, но понял, вот-вот и взойдет. Уходит обратно на нас поредевшая рота. Что было не важно, а важен лишь взорванный форт. Мне хочется верить, что грубая наша работа вам дарит возможность беспошлинно видеть восход. Мне хочется верить, что грубая наша работа вам дарит возможность беспошлинно видеть восход. Дякую дуже, дякую. Моментик. Обок портрета Володимира Висоцького ще знайдує ксюншка, яку мені приказала як презент авторка з України Наталя Герман. Як в презенті підписана, і там ще знайдуться вірші, які посвячені пам'яті Володимира Висоцького, написані в язикі русським. Я прочитав фактично все, і ніктужі утвори я планую приложити на музики.
Один утвор є уж приготуваний. І хотів би заспівати пісенка, утвор, що назива молитва, молдитва. Огради меня, Боже, от зависти моей и чужой. Огради меня, Господи, от тех, кто не светл душой. Огради меня, Господи, от излишеств и нищеты. Огради от вражды, тщеславия и мирской суеты. Защити меня, Боже, на дорогах и на всех путях. На дорожках, на тропинках, на семи ветрах. Защити весь мир, защити своих чад. Да зарится восходом каждый твой взгляд. Дай силы мужества не роптать о горькой судьбе. Священный огонь всех дней зажечь во славу Тебе. В нисхождениях, восхождениях пошли мне свет. Защити меня, Господи, убереги от бед. Помилуй меня, Господи, усмири мою боль, чтоб согрет был молитвой, воссиял во мне Бог, чтобы мудрость любви в этой жизни я постиг. Дай подняться мне, Боже, ведь жизнь — это только миг. Помилуй меня, Господи, чтоб я вором не стал и сам себя страстью и гордостью не обокрал, чтоб могучим призывом ты меня к себе призвал, чтоб я тебе, Господи, в час последний люблю сказал. Власне, опіцювали пані Наталі той утвор заспівати, награти на фільмик, на телефон, і запам'яли. Ну то попрошу, вже хто тут пізніше застане, то я ще раз заспівам, і хтось мені то допоможе. Дякую, Марик. Окей, йдемо далі. Жартовливый утвор наступный, который еще называют смотрины. Смотрины, или сватание, не знаю, как это по-польски. Веселье, ну, перед весельем, как нажечений приходит до нажечений. Ну, то, власне, в том темате, или Звездок Радецкий, вёска, тестёвы еще готуем, приезжая нажечений, на то все скопачем соседи, но сосед есть запрошенный с аккордеоном играть. Ну и власне в тим тимате пісенка. Пісенка жартовлива така.
Там у соседа пир горой, и гость солидный налитой. Ну а хозяйка хвост трубой идет к подвалу. В замок врезаются ключи, и появляются харчи. И с печкой ладится в печи, с поддувалом. А у меня сплошные передряги. То в поле недород, то скот падет, то печь чадит от нехорошей тяги, а то щеку на сторону ведет. Там у соседа мясо в щах, на всю деревню хруст в хрящах, и дочь невеста вся в прыщах. Дозрела, значит, смотрины стало быть у них на 100 рублей гостей одних, и даже тощенький жених поет и скачет. А у меня цепные псы взбесились, средь ночи лая в слая перешли на вой. Да на ногах моих мозоли прохудились, а топотни по комнате пустой. Ох, у соседа быстро пьют, чего не пить, когда дают, чего не петь, когда уют, и не накладно. А тут и баба на сносях, гусей не кормленных косяк. Да дело даже не в гусях, а все неладно. Тут у меня пастины появились, я их гоню и так и сяк, а не опять. Да в неудобном месте чирий вылез, пора пахать, а тут не сесть, не встать. Сосед маленочка прислал, он от щедрот меня позвал, но я, конечно, отказал, а он сначала должно литровую огрел, ну и, конечно, подобрел. И я пришел, побил, поел, не полегчало. И посредине этого разгула я прошептал на ухо жениху, и жениха потом как будто ветром сдуло. Невеста вон рыдает наверху. Сосед орет, что он нарос, что основной закон блюдет, мол, кто не ест, тот и не пьет, и выпил, кстати. Все тут же повскакали с мест, но тут малец с поправкой влез. Кто не работает, не ест, и спутал батя. А я сидел с засаленной трешкой, чтоб знать с утра похмелье моем. В обнимочку с обшарпанной гармошкой меня и пригласили из-за нее. Сосед другую литру съел, и осовел, и обсовел. Он захотел, чтоб я попел, зря ли что поили. Меня схватили за бока 2 здоровенных паренька. Играй, паскуда, бой, пока не погубили. Уже дошло, висели до точки, уже невесту тискали тайком. И я запел про славные денечки, когда служил на почте ямщиком. Потом была еще уха и заливные потроха. Потом поймали жениха и долго били. Потом пошли плясать в избе и все дрались не послабее. И все хорошее в себе поистребили. А я сидел в углу, болотной выпью, набычась, а потом и подбочась. И думал я, а с кем я завтра выпью, и с кем, с которыми я пью сейчас. На утро там всегда покой, и хлебный мякиш за щекой, и без похмелья перепой, еды навалом. Никто не лается в сердцах, собачка мается в сенцах, и печка в синих израстах, и с поддувалом. А у меня и в ясную погоду, хмарь на душе которая болит, хлебаю я колодезную воду, чиню гармошку, и жена корит. Капитан, и родина его Марсель. Он обожает споры, кабаки и драки. Он курит трубку, пьет крепчайший эль и любит девушку из Нагасаки. У ней следы проказы на руках, у ней татуированные знаки,
И каждый вечер джагу в кабаках танцует девушка из Нагасаки. Кораллы, алые как кровь, и шелковую блузку цвета хаки, и пылкую и страстную любовь везет он девушке из Нагасаки. У ней такая маленькая грудь, а губы алые, как маки. Уходит капитан в далекий путь, целуя девушку из Нагасаки. Приехал капитан издалека, и он узнал, что джентльмен во фраке, однажды, накурившись гашиша, зарезал девушку из Нагасаки. Однажды он, накурившись гашиша, зарезал девушку из Нагасаки. Но у ней такая маленькая грудь, а губы алые, как маки. Уходит капитан в далекий путь, не видев девушку из Нагасаки. Dziękuję bardzo.